летнего налима. Твою мать, лужа, блядь, видишь? Ехали налима, блядь. Летнего налима. Вода поднялась, налим засуетился. Фу, блин, искры летят. Искры летят. Да пойди уже, наверное, это. Готов. Все уже, да. Ну пошли. А? Пошли. Ой, заебись, сочная самая. Поджарилась? А? Поджарилась? Ну да. Охуенно. Ведь опять пьем, да ёбаный здесь. Давай. Ну, за рыбалку. О! Первый есть. Только закинул, сразу же взял. Ну, хороший, блин. Ничего такое, ага. Ну давай. Сейчас ты, блин. Какой? Сейчас ты. Сейчас. Ну все, иди снимай его. Все в песке опять, ё-моё. Нет, ты аккуратненько, нахуй, иди снимай Так ты, он блин. уже все равно чуть-чуть в песке. Здесь есть листья где-нибудь или песок? Нету здесь нигде листьев, блядь, или песок, блядь. Ну как, там ничего, здоровенький, да? Да. Ну покажи яблоко-то довольно. Налима или свое? Ё-моё. Так, ну что, за первую рыбку, Ну да. как говорится. За завтрашний еще шашлычок, блядь. Ага, который уже сегодня пробуется, да? Нормально. Ух ты, блядь, обалдеть. О, сейчас я буду, блядь, ловить еще. Нахуй нихуя себе, как кто-то будет. Тюк-тюк. Дотюкался, блядь. Ой. Иди сюда, пацан, туда. Вот он. Вот он. Сука, опять весь в песке. Жопа в кислом молоке, бля. Красавец. Угу. Красавец. Что, блин? Что, пойдем жарить? Как он долго мозг мне, короче, это, выносил, блин. Ну. Брякает там что-то, брякает. А чё? В песке. Надо как-то его, блядь, искупать. Что ты мне посветишь, я его цеплю. Ну давай. Дай этот, блядь, пакетик, Коля. Я его сразу туда, блядь, опущу. Я цеплю его там. Какой туда. О, все, там. Бедолага. Ну, второй. Вот еще один. Хороший. Неплохо клюет сегодня.
Ты, сука, мимо. О, хороший. Что-то собака. О. Ну, это вот мужчина, потому что, блядь. Вот это да. Вот это Килограмма да, 3, наверное, да? А? Килограмма 3 есть. Ага. О. Вот это экземпляр, блин. Ну это что такое? Посвети вон туда. Ты, мужчина, блядь, потому что Налив выпал. все в песке. Ё-моё, да он выпал что-то. Выпал. Опять у него выпал. Ё-моё, блин. Ё твое. Иди домой. Ага. Давай, опускай. Весь пакет зафаршмачил. Так он уже был в песке. А, Да, да, меня по руке Молодец, ударил. Мужчина. Ой, мешок, блин. Хера себе здоровый какой, смотри. Вообще классный, блин. За губу зацепился. Ну. За краешек, ага. Вон, ну, ага. Ты, блин. Так можно крючок в палец въебать. Ага, уже въебал. Ой-ой-ой. Че, он нацепился? Да. А ты за жабры бери его, ёпарасы ты. Сломал крючок. А не, разогнул, прикинь. Ни хрена О, себе. блин. Килограмма 3 точно есть, да? Не, двушник не знаю. Двушник. Вот это собака, блин, я даже такой бы думал, что со спины хлопнет. Но. Вот это мужчина. Ну чё, скажете? Прекрасная рыбалка. Ну да, неплохо клюет сегодня. Пакет уже на землю преклонился, стал. Начали уже во второй слаживать. Скажите сюда. Ёпта. Ах ты ёбаный ты, блин. Чё там? Да, блядь, спиннинг нахуй, блядь, сломать, блядь, боюсь. Чё, большой? Тебе. Ого! Давай, давай. Ого, вот это экземпляр. Ёбаный рот. Вот эта собака опять нахуй Такой же, попалась. да, как тот, ну? А? Такой же, по-моему. Во. Вот Ну-ка. это О. мужчина, потому что... Ну, видишь? Ну-ка, подожди. Вот это экземпляр, Ого. Вот это-то килограмма 3-то вообще точно есть. нифига. Ну. Тяжелый, блядь. Нифига себе. Не клюет, говорю, в этом месте. Ага. Не клюет, блядь. О, смотри, какой толстый, блядь. Смотри, какие сиськи, блядь. Нифига себе здоровый какой, ага. Хороший экземпляр. Хрена себе, блядь. Прикинь. И все, блядь. Классно. Вот это. Давай, Колян, мешочек. Я сегодня вообще нахуй по большим-то рекосмер. А я по количеству. Вот это яблоко. Ага. А? Вот это яблоко. Ага, сука, съел. Доставать честно. А? Замучишься доставать сейчас. Это достану быстро. Да хоть не сорвался, блин. Ну да. Это походу тот. Ну нет, навряд ли. Вылазит, смотри. Да я знаю, все уже будет. Ни хрена как он здоровый, смотри что. Ну-ка, расправь его. Вот это да, блин. Толстый, да, блин? Вон как, да, ага, расправь. Смотри, какой мускулистый чувак. Качается, наверное. Вот это хапнул, а? Качается. Походу, ага. Ты, блядь, берешь. В смысле результаты, блядь? Во. Так, вот. Самый Володькин толстый, блядь. М, Тут тоже ни хрена себе какой. Этот здоровый сам. Бродяга. Вон тут весит. У тебя в гараже есть А? весы? Да. Взвесим потом. Сейчас заедем. Так-то, ну-ка подними пакетики, ну. А? Подними пакетики.
Ух ты, ни хрена себе. Нормально, нормально. Не, у меня просто нога, блядь, болит. А я думал нормально все-таки. Не, хороший улов сегодня, нормальный такой. Все хороший, блядь. Вообще отличный, блядь. М. Сила батарейка, блядь. Вот результат. Вот этот, конечно, здоровый. Сейчас взвешиваем его. Сколько он весит у нас? Ага, руку, блядь, а подцепить-то. Два 165. Угу. Ну, монстр. Толстый, блядь. Намного легче, да? Легче. Кило 650. Вот, ага. Ну, скотина живой. Да, смотрите. Гимнастер его. Видел, что? Ага. Ага. Хвост, блядь, живой еще, блядь.